Вітаю вас! З вами програма Моя сім'я, де я її ведуча Олена Красюк шукаю рецепти щасливих та гармонійних сімейних стосунків, в сучасному світі нерідко зустрічаються сім'ї, в яких хочуть домінувати як чоловік, так і жінка. Однак, коли в стосунках два капітани, два лідери, кожен з яких не бажає випускати штурвал сімейного корабля зі своїх рук. Човен зазвичай успішно йде на дно. Тож, як уживатися двом лідерам, щоб не зруйнувати свої стосунки, ми вирішили запитати у психолога Віталія Сухенка. Вітаю вас, Віталію, в нашій студії. Тож, на вашу думку, як уживатися двом лідерам в одній сім'ї? Ну, взагалі, лідерська позиція е, буває таке, що вона присуща обоєм партнерам. Це, звісно, дуже складно. Но опять же уравновешенностью лидерства может быть любовь. То есть иногда важно определить, кто же все-таки будет уступать. Понятно, что человек, который, поскольку мы вносим вклад в любовь совершенно различный, то есть она не может любовь разделяться там вклад 50 на 50. И даже в лидерских позициях такого не происходит. То есть да, даже если это два лидера то, в принципе, тот, который вклад, пытается вложить в больше в эти отношения, сделать свой вклад максимальным, тот и будет идти на какие-то уступки. Но в любом случае, чтобы... Лидерство приносило пользу, а не вред, потому что чаще всего, когда сначала отношения начинаются, например, с любви, а потом выходят на перед лидерские позиции, эти люди обычно либо не живут вместе, либо их брак распадается, потому что каждый хочет действительно, как говорится, рулить этим штурвалом и стоять именно у штурвала этого корабля. И понятно, что двух капитанов не может быть, да, потому что они могут быть взаимозаменяемы, да, но ну, для этого надо иногда распределить определенные роли. И все же таки, чем может быть семья счастливой, если в ней собрались два лидера? Однозначно может, потому что, я же говорю, если там присутствует любовь, если об этой любви не забывают, и, и самое главное то, что если вот говорить о любви, то это, во-первых, право обоих партнеров на независимость, Зависимость, она обоюдная, да, то есть каждый зависим от другого то вот, вот здесь вот уже сталкиваются две таких, два таких момента, которые иногда кажутся, они противоречат друг другу, но они не противоречат друг другу, потому что именно любовь, она все это как бы сглаживает, э уравновешивает. И иногда то есть любой из спутников жизни, он может понимать, что вот в этом вопросе или вот в этом аспекте нашей жизни я, наверное, уступлю. И я буду прав, возможно, или не прав, но я во всяком случае это сделаю, потому что мне дорог этот спутник жизни. То есть, желание именно доставить определенное удовольствие и э, учитывать точку зрения другого, наверное, это и есть такой важный фактор в жизни двух лидеров. То есть может случиться такое, что один все-таки примет, что нет, я не лидер, или будет очень мудро использовать свою лидерскую позицию. Например, чаще, наверное, это удается женщинам, когда они очень мягко подходят и показывают. Иногда мужчина не замечает и думает, что решение принято им, но на самом деле это решение принимает женщина. Я ничего плохого в этом не вижу иногда, потому что, ну, к сожалению, мудрость... Так получается, что иногда женщины в каких-то вопросах мудрее, в каких-то мудрее мужчины. Тут нельзя как бы сказать это самое. Но я же говорю, что один лидер может поддерживать другого. Иногда это связано, лидерская позиция может связана с работой, например, когда два, двое спутников жизни руководителей. Но тогда такой совет для них, что вы руководите на работе, а здесь семья. Здесь у вас немножко другое руководство, его там надо перераспределять. Может, конечно, быть, быть счастливой, если будут четко распределены обязанности, например. Там жена отвечает за какие-то свои, у нее свои обязанности, у мужчины, у мужа, у мужчины свои обязанности. А еще правда, что в семье, как правило, доминует той, в кого выше самооценка, або что их кто теоретично может первый разорвать отношения? Ну, вот, тут можно, конечно, поспорить, например, про разрыв отношений. Не всегда лидер, который занимает такую сильную лидерскую позицию, может разорвать отношения. Наоборот, может разорвать и другой, который, скажем так, ему не нравится такое, например, командование открытое. И он может сказать, я, я хочу быть собой. Да? И, к сожалению, вот в любви и есть такая закономерность, что мы должны человека принимать таким, каким он есть. Если он лидер, то мы применяем, принимаем его как лидера. Но это, в принципе, вот эта лидерская позиция, она устанавливается уже, опять же, в момент до, до заключения брака или до каких-то совместных тесных отношений, которые уже потом выливаются в семью. Поэтому здесь уже можно наблюдать за собой и всегда размышлять, готов ли я принимать такую позицию, такие условия, такие правила, такие принципы. Если меня это устраивает, если я настолько люблю человека, что я готов это принимать, значит, я должен понимать, что это, как говорится, на всю оставшуюся жизнь, да, жизнь с этим человеком. Если нет, ну тогда... Тогда нужно говорить «нет», прощаться там, или, или отстаивать. Иногда очень сложно отстаивать, но это опять же зависит от того, как мы сформированы. И самооценка тоже может играть свою роль, но я бы не сказал, что не всегда завышенная самооценка может побудить человека к лидерской позиции. А чи можем мы сказать, что если женщина не позволяет человеку быть в семье лидером, то она ему не доверяет? Очень многие женщины считают, ну, у женщин есть более развито, например, чувство интуиции, поэтому они иногда могут что-то чувствовать и быть, скажем так, где-то мудрее, но это не мудрее, это просто срабатывает интуиция, которая иногда ведет правильно. То есть я не могу отрицать, что в большинстве случаев интуиция действительно очень хорошее чувство, но не так развито у мужчины. Поэтому может быть такое, что женщина не доверяет решению мужчины, и отрицает его, и старается навязать свою точку зрения. Но полностью о недоверии нельзя говорить, потому что если появляется значит, в партнерстве недоверие, то это самый первый признак такой, который разрешает эти отношения. Поэтому строить на недоверии, например, свою лидерскую позицию, это не всегда правильно. То есть я бы все-таки сказал, что если человек любит, если человек не доверяет, он должен задать себе вопрос, люблю я этого человека или нет. Понятно, что в какие-то моменты любовь может разрушаться недоверием. Восстановить его очень сложно. Но можно. Можно. Иногда бывает такое, что другие партнеры, которые создают такую видимую организацию недоверия, формируют недоверие к себе. Но в принципе я бы не говорил, что тот лидер является тем, кто кому-то не доверяет чем-то. Потому что у нас всегда есть могут быть какие-то сомнения. Самое главное наши отношения, и вообще в отношениях очень важен момент поддержки. А поддержки. поддержка уже предусматривает в собой доверие, даже если человек оказался неправ, даже если он совершил ошибку. Но мы на то и существуем друг для друга, чтобы поддержать, чтобы не дать человеку упасть. Дуже дякую вам за цікаву розмову, Віталію, і сподіваюся, ми ще не раз зустрінемося з вами в нашій студії. Тож, щоб у вашій сім'ї панували мир і взаєморозуміння, спробуйте зрозуміти, що ваша друга половинка це не суперник, а партнер і друг. А запорука добрих і гармонійних стосунків у сім'ї це перш за все уміння зрозуміти чужу точку зору. Я ж впевнена, що якщо вас поєднує кохання і взаєморозуміння, то ви зможете знайти вихід з будь-якої ситуації. А зараз пропоную вам переглянути рубрику Запорука сімейного щастя, де талановитий художник Микола Теліженко та його не менш талановита і творча дружина Олександра розкажуть нам свій секрет сімейного щастя. Микола та Олександра Теліженки щасливе подружжя. Вони завжди підтримують одне одного і роблять усе, аби їхня родина була дружньою та згуртованою. І хоча в сім'ї буває всякого, оскільки і Микола, і Олександра два лідери, вони завжди намагаються шукати компроміси і не допускати конфліктів. Чоловік і дружина багато часу присвячують самореалізації в роботі, адже не можуть жити без творчості. Однак з упевненістю говорять. Говорять, що найбільше їхнє щастя це дружня родина. Я повинна сказати, хорошого маю чоловіка, першого і одного. Це не модно. З огляду на багато аспектів сучасності, це не модно. Але так, от скоро буде досить серйозний ювілей, як ми разом. От діти, син і донька, Тарас і Олеся. Я їх люблю і я дякую Богові, вони такі, От, що вони не, не відкотилися далеко від того стержня, який тримає, скажімо, е, ну, нас з Матвієвичем. Микола Матвійович розкрив нам секрет гарних стосунків з дружиною. На його думку, в подружніх стосунках головне терпіння і прощення. Саме без цих якостей неможливо побудувати міцну сім'ю. Ну, бувають скандали, буває, як завжди, в сім'ї. Але там нічого з такого страшного немає. Головне, щоб я вважаю, що в сім'ї треба вміти в любі, треба вміти прощати. Якщо цього, цього фактора немає, якщо є дуже великий гонор і дуже великі там якісь запити, то нічого тоді не вийде. Не, не, не треба було цей, ну, одружуватися, дітей пускати по світу. От. А от якраз це прощення, ця християнська, будемо сказати, заповідь, вона і сім'єю тримає. Жінка сказала, зроби по-своєму, але ну, не, не конфліктувати, старатися уникати цих всяких конфліктів. Ми ж бажаємо Миколі та Олександрі Тереженкам, щоб їхнє сімейне щастя було завжди прикладом для інших, а головне для їхніх дітей та онуків. На цьому наша програма добігла кінця. Бережіть одне одного. Нехай у ваших сім'ях завжди панують мир та злагода. До зустрічі!